Всем привет! Вот наступил день обкатки 29-го тэпа. Сейчас делаются маневры, вытаскиваем на улицу, запускаем. Запускаем, греем. И поедем проверим, на что этот тепловоз способен. Там я читал в комментариях, что вроде бы где-то в Латвии там какой-то рекорд на нем устанавливали по скорости, но у нас, к сожалению, таких дорог нету здесь. Там, где мы поедем, максимально 100 км в час. Вот и тепловоз. Сейчас будет запуск. Не, я все время рядом, я за всем слежу, вы там не расслабляйтесь. Это будет второй запуск после расконсервации тепловоза. Напарник там записал, я говорил в комментариях, что со стороны запуск, но плохо получилось, далеко, поэтому я не стал выкладывать. Но сейчас будет рядышком. Пошел, родной. Регулятор прекрасно работает. Ну вот, теперь будем греть тепловоз. Поставили верхние лючки, новые стекла. Даже облака видно. Дизельный цветок. Греем тепловоз. Оксана решила ехать на третий путь, и потом общаемся дальше. А пока на Телемеке, как только на третий поедем, тогда переключим на этот. Хорошо. Сейчас пока у нас маневры. Зайчиков не видно. Зайчиков нет, не видно. Сейчас опять поедем туда по лоту. Туда мы делали 320 метров. Ты смотри, только остановись вовремя. А, да, правильно. Что ж ты напомни? Наши животные, вот не успел я, и он спрятался. Спрашивали. Вон зайчик сидит. У нас есть животные местные здесь, домашние, да? Вот и есть. Дабы на том, особенно весной. А ну-ка свистни, он может он побежит. Я зайчику делаю свисток, чтобы эти столбы в фильме. Нет, спрятался, сидит. Он спрятался. Жертву ждет. В кустиках. Хищник. Пошел. А вот побежал. Вот сидит сейчас возле путей.
9:51. Да, живу прямо в городе. Через 2 минуты назад вышли из пальты парковка. Он сейчас нас охраняет. И тогда осаживаемся, да? Посмотри, сейчас я перетягиваю. Там, если у тебя стрелка, темика, цилиндр 0. Есть? Все посмотрим. А то мы мучим темик. Как в городе. Поехали. Не, он заторможен. Хорошо. Ну все, давай, нормально. Täna vastu väga nii kui raske minna. Teisega ei liigu kohalt täna ka. Liigub. See ei ole normaalne. See viimane kord. Mis viimane kord? Rahulikult. Meil on aega veel. Super, peaks teisele peale. Здравствуйте, я, наверное, сразу тебе открываю. Сразу поедем, да? Готовы? Да, готово. Да, готов. Слышишь меня? Я, Оксана, я слышу тебя. Готово ехать. Что открываю тогда сигнал? Panna juurde vaatama. Need on ära õige, palus. Keena ütles üle 4 ja 4,8 on viimane piir. See on raamatus kirjas. Võib sõidu peal pilet vaadata. Ülekäiku, enne ülekäiku võid lasta. Vilepärkide juures, aga enne ülekäiku nüüd ka, jah? Jaa, tšau! No ja peab enda asemel siis. Там уже пассажиры вон собрались. Artur. On. Siin on nii tihe ka. Андрейка, тогда скажи, если Нигол на темик придет, что местный задет. Хорошо. Давай. Täna praegu lükka ja seepärast, et ma tahan just seda tepikest proovida. ei no ma ütlesin, et noh, et kui igaks juhuks, kui midagi perse läheb, et siis Vai. Neli. Neli koma kuus. No katad selle kinni praegu.
miks sa ei taha tepikese Tead, jäta mulle, ma tahan katsetada seda praegu. Ma ei taha seda sinu teooriat siin praegu. Pärast räägime. okei, katsuta. Прием так, прием. 15 palun. Смотри, чтобы поворот писались. Vaata, see külg ei keera. on nüüd, näed, meil on 6. Vaata, see külg ei keera. 40. Что там, дыма много? Не видно. Нормально. Попер. 14 номеров. Нагрузка хорошая. Это какую ты дал позицию? 15-ю. 15-ю? И 6 это тяга была. 6 килоампер, да. Hea Martin, tšau. Juba oleme järve peale üles sõitnud, tegime 15 positsioon, 6 kilo. Martin. Ma ei tea, Siis ta pealt vist ei tilbelda midagi. sa võid siia istuda. näed, palun 15 positsioon, 15 positsioon, seia tõuseb. Spetsiaalselt sinu jaoks. Väga hea. Aga sa just nüüd ütled, et klient tellib, palun, on ju. Just. Aga kuni sa seda ei ütle, senikaua mina sain aru, et mina pean röötma vedurit. Mina vastutan. No või, nüüd on nii. See on hea meel. Minul on ka hea meel. Mul on vaja teada, kuidas ta ennast üleval peab. Ja, no see Sest ta läheb perse ja ongi kõik. jah. Не, ну вообще как есть на нас. Чтобы их как говорится, насиловать, да. Главное температуру смотреть, мне что-то не очень нравится. 90 подходит. See on just head kõrda. Veebil on teha. Старая гвардия вся. Вот, не говори. Вылазили все. Я бы ручным поставить, не автомат. Или автомат. Ну, в общем, я пойду посмотрю сейчас, какой у нас состав сегодня длинный. А ну, Паш! Скоро поедем дальше. Ручка. Это, наверное, плохо видно. А, вот. Все как положено. Руку дай. Держи так, держи. Торжественно вручена. Всё, некуда дальше. Другой круг. Знаешь, что это 15 Ну, сейчас пока турбина разгонится. Пружины скрипят, что ли? А что тут такой спуск? Ei ole pööranguid. Ära. Rapusta tõusta. Oh. See on siuke imelik songer. 80, jah? Jah.
tuleb 40. Teeme 100. Teeme. Kerge peal. Muidugi see teejupp on 100 jaoks nagu kehva või? Me võime teha 100-st sinna teadmata, kus on hea. On see Kohila tõus. Ja Rapla poole, vaat seal on parem. Siin tõusud Rapla. Tee siin 95 või ilma. Teeme. А заметь, здесь турбина меньше свистит. Нормальная нагрузка на нее. А у нас перебор. У нас как разрывается, такой свист идет. А здесь норма. Лючки только так подтекают, скажем, по резине. Ну там не столько лючки, сколько вот с контрольных идет и на лючок. Может быть, да, может быть, стекает потом. Она должна кончиться, эта смазка, по идее. Это там сколько этих, представляешь, втулок запихано. Вся эта смазка осталась там, в блоке. Дядя останавливается вроде. А то сейчас мы его... Такая херня, как... Раньше было каждый там квартал один там, около Tampere ees. И там попались, и грузовые перевернули, портрету делали с него. Я последний раз вот ездил влево, возле Лива, возле Мяника. Void ma hakkan vaikselt mängima tahatama nüüd. Давайте по правому. Muidugi. Praegu on kõik okei, super. Praegu madalast starti. Что? Ну, есть замок, но так не страшно. Ну не такой, как от 37-го или 36-го. Teise ka kommenteerisid. Teise ka kommenteerisid. Округ, когда была вот такой комфортный. Дальше было водители. Здесь все играли, после испытались, положили пласти. Камешки брали, да? Камушки, Гвоздики, точки, копейки. Нормально. Всех брали. Строили, честно. Да, 85 больше не поднимается. Автоматика все работает. Свете потом на сколько? На 60 скидывается? Нет, Стоит так, 85-70. Может, по автоматику попробовать?
Так он на автоматике Он есть. автоматик сейчас стоит. Включен. Он сам включает, выключает, когда надо. Mulla on pitur peal, 2 atmosfääri. Lase lahti. Vajatul paneeli. Okei, minä testin. Дизель там, блядь, как лохнет. Раз он в горку пошел. Ну там нормально. Надеюсь, там вода выкипит, пока ездим. Если новые съемки были, вообще Было бы красиво, да. Знаете, как в тумане, белое все. Хорошо. Да. Да. Трава не прорастала. Ei ole, peal. Peal on. Когда окно открыто, лучше слышно. Köijaga maa sellest kinni, et läks maa pealt. Ja ma kavaldan. Опять подъем получается, да? Здесь подъема нет, здесь просто скоро рамка будет.
как видишь, сразу убегаешь это. А мы от тебя это. Если успеем. Да я вчера Анисиму с Лелидовым на станцию подвозил, и как раз Марк ехал. Сейчас обгоняемся. Операторы со всех сторон. А здесь как в тумане все через. Сбоку так хорошо видно. Два гудка. Опять попёрло. Надо им ролик садить, включить, значит, там ключ. А ты покажи ему эту фишечку. Да, пускай Альто включает. Да, Включил, видео. Да, Успел, видео. Все включает. Блядь. Включить, да. Кто? Альта, блядь. Я говорю, какой мать, да, да. Хули ты тут на своей четвертой? Формат такой. О! Все, сцепились. Сейчас едем назад. Далее. Давление по фильтрам грубой очистки. Перепад 0. Отлично. Фильтра помыты все.
открыла от турбины. Надо идти в кабину. Дизелек работает прекрасно. Состав длинный мы отцепили, а на ходовые ездили вот с ЧМЭ. Такое солнце, что даже не видно ничего. Дизель прогрелся, его вообще практически не слышно. Очень красивый звук дизеля. Ох, а жарко здесь. Возле турбины.
Мы почти приехали. Теперь здесь будут небольшие маневры, но мы здесь присутствовать не будем. За нами сейчас придет машина, мы поедем в депо. Ну, вот такие ходовые получились. Не знаю, интересно, неинтересно. Судить вам. Ну, на этом будем заканчивать. Всем пока. А я разве не показывал?